Никто раньше такого не делал. Мы, короче, греем место для копа. Там очень много монет, Золото! монет мы нащупали. Да. Сейчас земля прогреется, раскопаем ямку. Найдем монетки. Класс. Минус 10 на улице. Что позволяет Сжечь. некую форму деревянную, попить водочки. О! Встал. Представляешь, шашлычки там сделать, а? Фига, даже здесь тепло уже стою. Да, Прям тоже, ноги прям греют У меня вообще. лицо прям вообще. А был такой маленький костерок. Вот что значит русская смекалка. А можно подумать, что дом горит, да? Ну, все прогорает уже. Фанера все сгорела. А каркас вроде не железный же был, нет? Нет, все дерево. Сгорело только это, там, фанерка была, двоечка.